Дорога закрыта на ремонт. Но тем не менее народ ездит. Даже разворачивается. Ремонтируют ее уже второй год. Дорога как бы значимая, поскольку соединяет магазин и жилую часть многоэтажек. Их здесь несколько. Несмотря на знаки, машины постоянно здесь ездят. Люди ходят. Сейчас дойдем поближе, увидим. О, даже что-то там делают. Но это уже частники. Наверное, какой-то дефицит откопали. Достают в этом хламе. Народ зачем-то сюда приезжает. Второй год ведутся ремонты. Но все никак ее не сделают. Причем москвичи что-то тут ищут. О, машинки с номерами. Такая дорога, такая узкая полоска. Машины все равно ездят. И там она типа провалилась. Короче, я так понимаю, дорогу ничья, ремонтировать ее никто не собирается. Ну, это же город Орел, чему удивляться. Ты живешь в России.